Ну что, заждались? Короче, надо брать газель и ехать сюда. Слушайте, мы тут передачу снимаем. Приветствуем вас, наши дорогие любители раритетов. Накануне нам на ретро-склад позвонили и предложили приобрести тумбочку из усадьбы Храповицкого. Но по каким-то неизвестным причинам уже в дороге продавец перестал выходить на связь, может быть, испугался то, что мы будем с камерой. Поэтому мы решили вам показать саму усадьбу. И в сегодняшнем, уже 6-м выпуске, мы держим свой путь в поселок Муромцево Судогодского района Владимирской губернии, для того, чтобы показать вам настоящий заброшенный готический замок и его приусадебные постройки. После мы снова заедем к нашему другу Дмитрию, ведь он нашел для нашего музея пару советских игровых автоматов. Приехали на усадьбу Храповицкого, но это не усадьба, это скотный двор, это конный двор, хозблок. Очень печально, в общем, если обратите внимание, мы сейчас подснимем, вот эти двери валяются старые с этого хозблока. Там стоят новодельные двери, ну, такие ужасные двери просто. А эти валяются, на них возят стройматериал. Мы, конечно, попробуем их как-то забрать, если это получится. Ну, не знаю, вот так конный двор выглядел до разрушения. По легенде, готический замок во Владимирской области был построен наспор. Храповицкий во время путешествия по Франции заключил пари, что выстроит в России замок, который ни в чем не будет уступать европейским аналогам. Известно, что Храповицкий разводил собак. Существует легенда о собачьей горке, кладбище для питомцев, которое якобы располагалось рядом с главным дворцом. Говорят, что для собак хозяин заказывал специальные мемориальные плиты. Ну, в общем, сейчас мы вам покажем, насколько здесь просто все уныло. Усадьба разрушается с каждым днем, то есть тут, в принципе, не видно следов, что тут делают. Если тут что-то делают, то делают все новодельное. Антуражности то и нет. У Храповицкого были свои кирпичные заводы, и здесь кирпичи с его инициалами. А их даже видно. Когда здесь начало разрушаться, все растаскивалось. Местные продавали кирпичи как сувениры с усадьбы. Внутрь нельзя херово попасть. Ну, если я тебя подсажу, и ты туда залезешь. Ну, просто камеры стоят сзади нас, получается. Состояние внутри тут просто вся крыша течет. Ну, естественно, это уже не первый год. И я так понимаю, что мер тут никаких не производится. Недолго осталось всему стоять. Он части от лестницы. Вон плитка, смотри, тоже. Какой-нибудь залезь бы по беспределу. Подвал. Большой поддон. Ну, то есть там вода журчит. Попасть бы туда как-нибудь. Все равно кажется, что кто-то живет тут. Давай попробуем обойти его. Печально, что такое чудо архитектуры в таком плачевном состоянии. Но больше всего нас повергло в шок то, что в одном из зданий усадьбы до сих пор живут люди. Наверное, каждый в детстве мечтал жить в замке. Иметь свою комнату в башне с красивыми большими окнами. Но вот нынешним обитателям таких апартаментов, честно говоря, не позавидовать. Кроме как историческо-величественного статуса, довольствоваться, по сути, нечем. В одной из частей из усадьб вообще люди живут. Ну, просто там коммуналка такая. Пойдем. Здрасте. Здравствуйте. Слушайте, мы тут передачу снимаем. И про Храповицких.
Можно у вас тут поснимать? Я не знаю, так тут здесь вообще жилое помещение. Ну мы поняли. Вы не ко мне обращайтесь, вот в эту дверь обратитесь. Там кто... Там они постоянные жильцы. А, я коренные. понял. К ним вот обратитесь. Ой, слушай, можно у тебя заснять? Не надо. Здравствуйте. А мы тут передачу снимаем про Храповицкого и хотели бы снять. Может, вы же давно тут живете, может, расскажете, что да как? Просто мы когда шли как туристы, а смотрим, здесь люди живут. Здесь живут. Здесь как общежитие. Это очень старое здание получается, да, вот Храповицкого? Это, да, здесь этот, как его, управляющий жил. Все здания, это самое, уже забрали в исторический музей. Одни мы остались. Но не забирают из-за того, что если заберут, например, наше здание музей, то нас надо выселять. Ага. А выселять вас некуда, Выселять, получается? у государства всегда денег нет. Сюда, где я, 79-го года. 79-го года. А вот скажи, ну вот насколько вы помните, сильно усадьба, получается, развалилась и... Ну, конечно. То есть, ну, при вас там еще техникум работал, получается, здесь у колхоза, получается, также были конные двора, наверное, дворы и прочее. Нет, здесь конных дворов не было. Это считается здесь раньше был как техникум. Внизу столовая была. Ага. А вот когда уже, вот в каких годах это? В 90-х, получается, начало все разваливаться, то есть начали растаскивать все в таком состоянии? Ну, где-то, наверное, скорее всего, с 70-го. Слушайте, ну а крыша ничего не бежит, там просто состояние это вообще просто ужасно. Пока не течет. Крышу, видите, как раньше делали? Ну да. Крыша не течет, только маленько вот этот угол отваливался. А люди отсюда уезжают, они продают эти комнаты или как? Или... Она вообще не в собственности. А, то есть это не собственность, вы Это живете... как, да, то как есть... соцнайм. Спасибо, что Приходите. согласились. Да, может быть, обязательно еще... Я вообще в основном всегда дома. Ага. Какие вопросы? А зовут вас как? Меня зовут Степанова Надежда Вячеславовна. Надежда, а скажите еще, вот мы зашли, увидели стол круглый, он чей-то? Да. Это- Вот, Ваш? да. А его купить можно? Вам прямо сейчас что ли надо? Ну, мы бы, может быть, купили бы его, да. Ну, если надо, возьмите. Сколько денег будет? Нисколько. То есть вы нам дарите его? Да. Спасибо большое. Но мы сейчас тогда решим. Все. А он откуда вообще этот стол, как он попал к вам? Ну, наследство. По наследству. То есть вы откуда это везли, то есть он где-то стоял на другой Нет. квартире? Он стоял вот у этих хозяев, он был у меня там вот чуланчик около Мгм. стола, видали? Вот там он был в той комнате, в чулане, в бытовке. До свидания, приезжайте к нам. Все, хорошо, приедем обязательно. Приезжайте. Ну, короче, вот так вот выглядит вся эта усадьба. То есть, ну, понятно, что там время было какое-то, что как бы порядка здесь как такового нету. Все это разрушается, приходит в негодность в полнейшую. Ну, и то есть и здесь еще 21 век люди как бы живут, ну, так сказать, не в очень хороших условиях. В общем, смотрите на вот эти двери, ну то есть, вот если их сейчас не спасти, они пойдут в помойку. Это также здесь. То есть мы сейчас вот договорились по поводу выкупки этих дверей, потому что их просто выкинут. Просто жалко их, на самом деле. Чтобы поместить все на склад, отреставрировать и дальше уже применить. Короче, надо прокосить и ехать сюда. Идем к основной усадьбе, которую Храповицкий строил. Строили ее в 2 этапа, в общем, сделано она в готическом стиле. Храповицкий, он же лесопромышленник очень крупный, и он тут завозил кучу, кстати, деревьев различных пород. Здесь, если пройти по его парку, аллее, тут можно найти дубы, ясени, клен, сосну, лиственницу. Это, наверное, пихта, скорее всего, по некоторым данным. Здесь даже где-то пробковое дерево растет. То есть, ну, в каких-то
там нулевых годах местные показывали даже эти деревья. Ну, то есть мы тут сейчас искать не будем по снегу, по грязи. Но как бы сортов деревьев здесь очень много различных. Из садов и оранжереи талантливый предприниматель Храповицкий тоже извлекал доход. Экзотическими фруктами, персиками, абрикосами, французскими сливами обеспечивалось не только имение. Их было столько, что часть урожая отправлялась в Москву. Девушки, я понимаю, вы, может, как-то нам закиньте, продадите. Мы с города приехали. Давайте, я куплю у вас. Если бы можно было, если бы я знал, что был масочный режим, я бы, конечно, пришел в маске к вам. Слушай, это просто маски. Вы что, какие маски? Мы без масок вам ничего не продадим. Давайте маску. Я говорю, так дайте мне, продайте маску. Как я могу? Где я маску-то сейчас найду? Я не могу вам продать, потому что вы без маски. Билет дал? Это не тот билет, вам надо платить заново. Хорошо, заплатили заново. Сколько стоит? 100 рублей с человека. Я просто не понимаю, ну вот, типа, они собираются реставрировать, да? И прочее. На какой лешего они заложили там кирпичом все это дело? Нормально так пройти 300 рублей, да? Вокруг здания. Храповицкий является тоже коллекционером. Он коллекционировал картины, доспехи и различное оружие. То есть он как бы с нашей бригадой коллекционеров. Смотрите, часы висят на стене. Каким размером? С рояль. То есть по каскадам вниз стекало все в озеро. А вот там вдалеке это музыкальная там беседка типа театра или еще что-то. То есть все стоят столики, стульчики, шезлонги. То есть в то время здесь где-то, ну, на фотографии не видно, вот они, пальмы стоят. То есть везде скамеечки, лавочки, здесь была канализация, отопление. То есть в подвале там котлы сохранились и прочее. Внутрь, конечно, никак не пройти. Владимир Семенович Храповицкий был меценатом, то есть он строил больничные пункты, обучающие пункты, то есть вокруг него как бы кипела жизнь, была работа, были заработки, было развитие. Ну, то есть он многое делал для именно Муромцева. Ну, я думаю, вообще для Владимирской губернии он много сделал. В общем, мы подошли к администрации, и они нам разрешили их отдать. Ну, они нам сказали, мы на них инструмент свозим. Мы говорим, мы вам щит сколотим и отдадим. Они говорят, ну да, забирайте. Вот. И ну, в этой же серии будет, как мы будем забирать эти двери. Зашел в контент. Вот какой. Ух ты, эсеровский пепси. Напиток пепси изготовлено в СССР. ГОСТ пиво. Пиво? Ну, смотри, написано. Пиво безалкогольное. С согласования поселкового совета мы пробрались в пару заброшенных домов одной из деревень. Время здесь будто остановилось. Сразу возникли ассоциации с зоной из культового «Сталкера». Жутко завораживающее зрелище. Некоторые вещи, найденные здесь, для большинства просто ненужный хлам. Но в нашем ретро-складе они обретут вторую жизнь и вновь будут востребованы. Будь то новые съемки исторического фильма про Великую Отечественную или атрибут для тематической фотосессии наших гостей. Мы за то,
чтобы забытые предметы не гнили в сырости под толстым слоем пыли и времени, а продолжали дальше служить. Ну а с лечением мы поможем. Погнали. На днях наш друг Дмитрий, у которого мы покупали наш чудный верстак, предложил нам 2 советских игровых автомата по очень хорошей цене. Чуть мы влазим, короче, никого нет. До сих пор, находясь под впечатлением от питерской выставки, мы от этой новости неистово были рады, если не в восторге. Настольный футбол и баскетбол, работающие от советских 15 копеек, находка, клад. Берем. Все с одного места, да? Что именно? Баскетбол, футбол? Да. На складе стоим. Шахматы. Шахматы пустые. Их нету, я хотел наточить. У меня же есть там. Проще шашки пока наточить. Ну, что их точить надо? Болты внутри. Он накручен сейчас, то есть потому что он такой довольно тяжелый. Хоккей, автомат, игровой, что? Ну вот это светится, получается. Вот здесь вот лампы стоят. Видишь? Ага. То есть вот этот транзистор эти поставили, стартер. И все. Да, чтобы один его собрать, Башка, ну, лишь валится. надо 4 таких или 5, чтобы один. Ну, вот здесь вот по-любому что-то стояло, какая-то электроника. Вот эти. К сожалению, автоматы в нерабочем состоянии, но внешне выглядят очень даже неплохо и хорошо впишутся в атмосферу нашего музея. Вообще, это удача, что они сохранились. По словам Дмитрия, в том месте, где он их нашел, местные уже планировали пустить раритетные автоматы на металлолом. И судя по тому, что вся электроника внутри вырвана с корнями, еще чуть-чуть, и пропало бы наше сокровище насовсем. У Тимофея даже появилась мысль восстановить их. Здрасте, Здравствуйте. мы к вам. Здрасте. Ну как с какой? Мы за столом так и не съездили. Не приехали к вам. Вы хотите его забрать, да? Это вам. Ну не надо. Да как не надо-то? Так, мы что ли в гости приедем? Да. Ну приезжайте, заходите. Мы так быстро. Да. Убери вот там все. Вот это убрать на лавочку? Нет, нет, вот. Давайте я уберу. А куда ее можно? Тоже сюда? Вот нахуй. А у вас есть карточка, если мы вам на карточку денежку переведем? Я нет. Вот у девочки. А вы что хотите? Денежку мне тут? Ну конечно. Спасибо большое вам. Пожалуйста. Приезжайте еще. Все, обязательно приедем. Так.
Как и обещал Тимофей, через несколько дней мы вернулись со спасательной миссией по нашим дверям. Да, это не те двери, которые были в поместье при самом Храповицком, а скорее всего они из советской эпохи, когда в одном из корпусов располагался техникум. Но они, во-первых, все равно старые, во-вторых, высокие, а значит, ценные и достойны лучшей участи, чем сейчас. Наш выпуск подходит к концу, и мы ответственно заявляем, что отныне серии будут выходить чаще, раз в 2 недели в пятницу. Поэтому подписывайтесь на наш канал, напишите свой отзыв, ведь мы все читаем и всем отвечаем. Пока!